Я рад вас приветствовать от имени Министерства молодежной политики Тверской области, от имени исторического парка «Россия. Моя история» в Тверской области. Очень приятно, что, несмотря на то, что из-за последних событий День молодежи у нас состоялся в очень укороченном формате, но, опять же, очень приятно, что детский молодежный театр «Теремок» согласился и, главное, свою публику собрал в наших стенах сегодня с небольшим переносом даты и проведет сегодня замечательный спектакль в стенах нашего лектория. Немножко, совсем чуть-чуть официальной информации, особенно для самых маленьких. У нас исторический парк, где мы показываем об истории родного края, о героях прошлого. А самое главное, у нас есть выставки, такие как планетарий, где можно посмотреть, как наши герои нашей страны летали к дальним планетам, летали в космос, летали к небу. Отдельно хотел бы выразить большую благодарность епархиальной школе, отцу Леониду, руководителю театра «Теремок» и всей той неравнодушной православной общественности и общественности нашего Тверского края за то, что вы делаете и поддерживаете такие прекрасные проекты, как этот театр. Мы вас тоже поддерживаем и очень признательны всем вам. Спасибо. На этом, я думаю, что мы передадим сцену участникам театра и для самых маленьких, младших все покажем самое лучшее. Большое вам спасибо. Ставеньки резные, окна расписные, а на лестнице ковер, шитый золотом узор. по узорному ковру сходит кошка поутру. Платье новое на ней стоит 1000 рублей. Да по 5000 тесьма. Золотая бахрома. Выйдет кошка на прогулку, да пройдет по переулку. Смотрят люди, не дыша. Да чего же хороша. Да чего же хороша. Да не так она сама, как узорная тесьма. Да не так ее тесьма, как угодья и дома. Проклятый кошкин дом мы и сказку поведем. Жила-была кошка на свете, заморская, ангорская. Жила она не так, как другие кошки. Спала не на рогожке, а в уютной спаленке, на кроватке маленькой. Укрывалась алым, теплым одеялом и в подушке пуховой утопала головой. По утрам лежать любила,
в храм молиться не ходила. А еще она была и спесива, и горда. Пост не соблюдала, ближних осуждала. Про богатый кошкин дом мы и сказку поведем. Против дома у ворот жил в сторожке старый кот. Век я дворником служил, дом хозяйский сторожил, подметал дорожки возле дома кошки. У ворот стоял с метлой, посторонних гнал долой. Ел, спал отлично. В общем, жил прилично. Вот настал Великий пост, время покаяния. А у кошки на уме лишь одни гулянья. Всех соседей пригласила и для них столы накрыла. Собрала к себе друзей в дом на новоселье. На всю улицу гремит, у нее веселье. Василий кот, раскрой глаза, уже начинается гроза. Нынче танцы все в столовой. Там ковер постелишь новый, приготовить столик надо, угодить гостям я рада. Мне заботы, ей веселье, ждем гостей на новоселье, придут, и это очень лестно мне. Козел с козою всем известные. А еще с соседней улицы приглашен петух и курица. И что бывает очень редко, нас посетит свинья. Соседка. Она тут ездила на грязи, и у нее большие связи. То-то будет новоселье. Скучный пост, нам всем веселье. Вот пришли к богатой тетке два племянника, сиротки. Постучались под окном, чтобы их впустили в дом. Старый кот. Мы кошкины племянники. Вот я вам дом на пренике. У нас племянников не счесть. И всем охота пить и есть. Скажи ты нашей тетке, мы круглые сиротки, и спал у нас без крыши, а пол прогрызли мыши. А ветер дует в щели, а хлеб давно мы съели. Скажи своей хозяйке. Пошли вон. Пошли вон, попрошайки. Небось, хотите сливок? Вот я вас за загривок. С кем говорил ты, старый кот, привратник мой Василий? Так, котята были у ворот. Поесть они просили. Какой позор! Была сама котенком я когда-то. Тогда в соседние дома не лазили котята. Чего они от нас хотят? Бездельники и блуды. Для голодающих котят есть в городе приюты. Нет от племянничков житья. Топить их в речке надо. Топить в речке надо. Сейчас придут мои друзья. Я им сердечно рада. Сударыня, к вам гость пришел, известный в городе козел, со женой седой и строгой козою
дорогой. Козел Козлович, как дела? Я вас давно к себе ждала. Мое почтение, кошка. Промокли вы немножко. Застиг нас дождик на пути. Пришлось по лужам нам идти. Да, мы сегодня с мужем все время шли по лужам. Ну только что ж вы здесь стоите? Я прошу вас, проходите. Какой паркет здесь гладкий. Петух со женой гладкой. Привет мой, пейте петушку. Благодарю кукареку. А вас, кума наседка, я вижу очень редко. Ходить вам праву нелегко. Живете очень далеко. А мы, бедные наседки, такие домоседки. Ну только что же вы здесь стоите? Я прошу вас, проходите. Кто нужен эти лужи? Свинья. Одна, без мужа. Здорово, тетушка свинья. Как ваша милая семья? Спасибо, кошечка. Хрю-хрю. От всей души благодарю. Я и семья покуда живем совсем некуда. Своих малюток поросят я отправляю в ближний сад. Мой муж следит за домом, а я хожу к знакомым. Да только что ж вы здесь стоите? Я прошу вас, проходите. Сейчас пришли мы впятером взглянуть на ваш чудесный дом. О нем весь город говорит. Мой дом для вас всегда открыт. Здесь часы в шкафу зеркальном с милым боем музыкальным. Часы в шкафу зеркальном. С милым боем музыкальным. А здесь моя столовая. Вся мебель в ней дубовая. Вот это стул, на нем сидят. Вот это стол, за ним едят. Вот этот стол, на нем сидят. Вот это стул, его едят. Вы ошибаетесь, друзья. Совсем не то сказала я. Зачем вам стулья наши есть? На них вы можете и сесть. Хоть мебель несъедобная, сидеть на ней удобно. Сказать по правде, мы с козлом есть не привыкли за столом. Мы любим на свободе, обедать в огороде. А позади свинью за стол, я ноги положу на стол. Вот потому об вас идет весьма дурная слава. В какую комнату ведет вот эта дверь? Направо. Направо шкаф, мои друзья. Я вешаю в нем платье. Налево. Налево спаленка моя с лежанкой и кроватью. Смотри, перина чистый пух. Она цыплят крадет петух. Нет! А это
мышеловкой их ловлю. Я из семьи Заморской, мой прадед, кот Анкорской. Зажги, Василий, верхний свет и покажи ему портрет. Как он хорош! Он на меня чуть-чуть похож. Нет, нет, он на меня чуть-чуть похож. А здесь моя гостиная, ковры и зеркала. Купила пианино я у одного осла. Весною каждый день я беру уроки пения. Смотри, какие зеркала! И в каждом вижу я козла. Протри как следует глаза. Здесь в каждом зеркале коза. Вам это кажется, друзья. Здесь в каждом зеркале свинья. Ах нет, какая тут свинья. Здесь только мы. Петух! И я. Вы утверждаете, что я, мне трудно повторить, свинья? Соседи, до каких же пор вести мы будем этот спор? Жил-был у бабушки серенький козлик. Почтенная хозяйка, ты спой нам и сыграй. Пускай с тобой споет петух. Хвалиться неудобно, но у него прекрасный слух, а голос бесподобный. Пою я чаще по утрам, проснувшись на насесте. Но если так угодно вам, спою я с вами вместе. Я только этого и жду. Ах, спойте песню вроде старинной песни по саду в капустном огороде. Слушай, дурень, перестань есть хозяйскую герань. Ты попробуй, очень вкусно. Точно лист жуешь капусту. Вот еще один горшок, съешь и ты такой Нет! Браво, браво! Браво! Или вы на славу. Спойте что-нибудь опять. Нет, давайте танцевать. Я сыграть на пианино котильон для вас могу. Нет, сыграй голов козлиный. Козью пляску на лугу. Петушиный танец звонкий. Мне, пожалуйста, сыграй. Мне, дружок, 3 поросенка, вальс куриный. Давай! Не могу же я, простите, угодить вам всем за раз. Вы пляшите, что хотите, лишь бы был веселым пляс. Thank
благотворительность, а нам лишь расточительность. И если все вот так раздать, нас нечем будет угощать. Василий Кот. Завесь окно. Уже становится темно. 2 стеариновых свечи зажги для нас в столовой. Да разведи огонь в печи. И чай подай. Готово. Спасибо, Васенька, мой друг. А вы, друзья, садитесь в круг. Найдется перед печкой для каждого местечко. Пусть дождь и снег стучат в окно. У нас уютно и тепло. Давайте сказку сочиним. Начнет козел, петух за ним, а потом коза, за ней свинья, а после курица и я. Ну, начинай. Давным-давно жил-был козел. Клевал пшено. Капусту ел. И рыл навоз. И как-то раз яичко снес. Вот он мышей ловить пошел. Козел! Петух, а не козел. Нет, коза. Свинья. Свинья. Такая ж курица, как я. Нет, это кошка. Кошка. Вы утверждаете, что я и вы свидетели? Свинья? Друзья, постойте-ка немножко. Уже темно. Пора нам в путь. Хозяйке нужно отдохнуть. Здесь часы в шкафу зеркальном. С милым боем музыкальным. Какой прекрасный был прием. Какой чудесный кошкин дом. В уютней мире нет гнезда. О да, курятник хоть куда. Какая вкусная герань! Ах, шутит дурень, перестань. Прощай, хозяюшка, хрю-хрю, от всей души благодарю. Прошу вас в воскресенье к себе на день рождения. А я прошу вас в среду пожаловать к обеду. А мы попросим вас прийти во вторник вечером к 6. На наш пирог козлиный с капустой и малиной. Так не забудьте же, я жду. Я обязательно приду. Соседка, с нынешнего дня я, ваш слуга до смерти. Пожалуйста, поверьте. Прощай, хозяюшка, хрю-хрю. Меня почаще не ищи. Друзья, спасибо, что пришли. Мы чудно вечер провели. Спасибо за компанию. Прощайте. До свидания. Хозяйка и Василий, усатый старый кот, не скоро проводили соседей до ворот. Словечко за словечком и снова разговор. А дома перед печкой огонь прожег ковер. Вернулся кот Василий и кошка вслед за ним. И вдруг заголосили: пожар! Горим! Тили-тили-тили! Загорелся кошкин дом! Бежит курица с ведром, а за ней во весь тух с Вавилон бежит петух. Поросенок с лошадком, и хозяйство на нем. Стой, свинья, постой, коза! Что таращите глаза? Воду ведрами носите! Я несла вам воду в сеть. Пламени, спасите, наши вещи выносите! Кресло,
горел совсем давно. Черный дым по ветру стелется, плачет кошка-погорелица. Где теперь мы будем жить? Что я буду сторожить? Ах, Василий мой, Василий. Нас в курятник пригласили. Что ж, хозяюшка, пойдем ночевать в куриный дом. Вот шагают по дороге, вот Василий хромоногий, спотыкаясь, чуть придет, кошку под руку ведет. На огонь в окошке щурится, Здесь живут петух-курица. Так и есть. Должно быть тут. Петушки в сенях поют. Мой петух голосист и прекрасен. С этим я, безусловно, согласен. Все тобой восхищаются вечно. Ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко, конечно. И видно даже дураку, что я талант, кукареку, что я талант. Хоть мозги у меня и куриные, но повадки имею орлиные. Видно всем, как усядусь на крыше, я орел только ростом не вышел. И видно даже дураку, что я красив, кукареку, что я красив. Из очей никого на планете ни за что не найдешь, кроме Пети. Лучший самый прекрасный на свете мой супруг, обожаемый Петя. И видно даже дураку, и я это я, кукареку, и я это Ах, кума моя наседка, вседовольная соседка. Нет, теперь у нас жилья. Где ютиться буду я? И Василий, мой привратник, ты пусти нас в свой курятник. Я бы рада и сама приютить тебя, кума. Но мой муж дрожит от злости, если к нам приходят гости. У него такие шпоры, что боюсь вступать не в споры. Ко-ко-ко, кукареку, нет покоя старику. Спать ложусь я вместе с вами, а встаю я с петухами. На часах стою я сутки, а покоя ни минутки. Ко-ко-ко, кукареку, нет покоя старику. Слышишь, Лицыну петух, у него отличный слух. Если я бываю дома, даже с курицей знакомой, не могу я поболтать, чтобы время скоротать. Так зачем же в эту среду ты звала меня к обеду? Я звала не навсегда. И сегодня не среда. Даже вам тестовато. У меня растут цыплята, молодые петушки, дручуны, озорники. Ночью спать нам не дают, раньше времени поют. Коли них начнется бой, попадет и нам с тобой. Постучись в соседний дом, там живут коза с козлом. Ох, мне весело бездомным по дворам скитаться темным. Смотри в окно, Василий! Тут гниют глаза. Играют шахматный дебют с козлом своим коза.
Ты, коза, с ума сошла, как конек сейчас пошла. И ладья моя не бита, сицилианская защита. Надоела мне игра, да и спать давно пора. Нынче за день я устала. Нет, начнем игру сначала. Сыграем в ферзевый гамбит. Чей король тут будет бит? Кто кому объявит мат? В этот раз узнать я рад. Без игры я это знаю. Ты потише, забодаю. Борода твоя долга, да не выросли рога. У меня длиннее вдвое. Живо справлюсь я с тобою. Ты уж лучше не шути. Эй, хозяюшка, пусти. Это я и Вася дворник. Ты звала к себе во вторник. Долго ждать мы не смогли, раньше времени пришли. Добрый вечер. Я вам рада. Но чего от нас вам надо? На дворе и дождь, и снег. Ты пусти нас на ночлег. Нет кровати в нашем доме. Можем спать и на соломе. Не жалей для нас угла. Вы спросите у козла. Мой козел, хоть и безрогий, но хозяин очень строгий. Что ты скажешь нам, сосед? Говори, что места нет. Мне коза сейчас сказала, что у нас тут места мало. Не могу я спорить с ней, у нее рога длиннее. Шутит, видно, бородатый. Да, у нас тут тесновато. Постучитесь вы к свинье. Место есть в ее жилье. От ворот пойдете влево и дойдете вы до хлеба. Что ж, Васенька, пойдем, постучимся в третий дом. Ох, как тяжко жить без круга. До свидания! Будь здорова. Ах, Василий мой, Василий, на порог нас не пустили наши прежние друзья. Что-то скажет нам свинья. Вон, забор ее, их хата, вот смотрят поросята. Все, чем хотите питаться, нужно копить про запас. Песни прочие танцы, сыты сделают нас. Не умею играть на рояле, но много заказов имею в подвале. Присаживайтесь, женщины, враги и друзья. Вот кто хозяйка, вот эта свинья. Вот это хозяйка, вот это хозяйка, вот это свинья. Постучимся к ней в окошко. Кто стучится? Кот и кошка, ты пусти меня, свинья. Я осталась без жилья. Буду мыть себе посуду, поросят качать я буду. Не твоя, кума, печаль, поросят моих качать. А помойная корыта хорошо хоть и не мыта. Не могу я вас пустить, в нашем доме погостить. Нам самим тут места мало, развернуться негде стало. Есть просторнее дома. Постучись туда, кума. Ох, Василий мой, Василий, и сюда нас не пустили. А пошли мы целый свет. Нам нигде приюта нет. Господи,
оставь нас без жилья. Вон, смотри, там хата с краю. И темна, и тесновата, и убогая, и мала. В землю, кажется, вросла. Кто живет в той хате с краю? Я и сам еще не знаю. Попытаемся опять попроситься ночевать. Кто там стучится у ворот? Я с кошкой, дворник, старый кот. Прошу у вас ночлега, укройте нас от снега. Пустите, ради Бога, мы с ней продрогли оба. Кот Василий? Это ты? С тобою тетя кошка? А мы весь день до темноты стучались к вам в окошко. Ты не открыл для нас вчера калитки, старый дворник? Какой я дворник без двора, я нынче беспризорник. Простите, сильно я была пред вами виновата. Теперь наш дом сгорел дотла. Пустите нас, котята. Я навсегда забыть готов обиды и насмешки, но для блуждающих котов есть в городе ночлежки. Мне до ночлежки не дойти. Я вся дрожу от ветра. Туда окольного пути 4 километра. Ну что ты скажешь, старший граф, открыть для них ворота? Ну что поделать, в дождь и снег нельзя же быть без крова. Кто сам просился на ночлег, скорей поймет другого. Кто знает, как мокра вода, как страшен холод лютый, тот не оставит никогда прохожих без приюта. Но ведь у нас убогий дом, ни печки нет, ни крыши, почти под небом мы живем, а пол прогрызли мыши. Я буду вам вторая мать. Котят, умею я качать. Мышей ловить я буду, мыть языком посуду. Нет у нас подушки, нет и одеяла. Жмемся мы друг к дружке, чтоб теплее стало. Жметесь вы друг к дружке, бедные котята. Жаль, мои подушки не дали когда-то. Хоть у нас и тесно, хоть у нас и скудно, но найти нам место для гостей нетрудно. Бог велел делиться с ближними своими. Мы любить вас будем, вы ж для нас родные. А мы, ребята, вчетвером починим быстро старый дом. Я и печник, и плотник, и на мышей охотник. Спать мне хочется, нет мочи. Наконец нашла я дом. Ну, друзья, спокойной ночи. Тили, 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 бом! Не найти его примет. То ли был он, то ли нет. А идет у нас молва, кошка старая, жива. Племянников живет, домоседка условет. Уж такая домоседка, из ворот выходит редко. Ловит в погребе мышей, дома нянчит малышей. Молится она всегда за котят и за кота. Поумнел и старый кот.
Он совсем уже не тот. Днем он ходит на работу, поздней ночью на охоту, вечерами напролет детям песенки поет. Тесно жить нам вчетвером, строим быстро новый дом. Непременно строить нужно. Ну-ка сильно, ну-ка дружно, Всей семьей вчетвером мы построим новый дом. Всех спросите. вместе, дружно нужно жить. И обиды не держите, чтобы душу не губить. Вместе все вчетвером мы построим новый дом. За суетой летящих дней порой мы ближних обижаем. Снимаем маски мы зверей, мы весь спектакль доиграли. Нас Бог не спросит на суде, каких размеров был твой дом. Он спросит, много ли людей ты приютить готов был в нем. Он не задаст тебе вопрос, какой была машина марки, а спросит, скольких в ней подвез ты в зимний день и летом жарким. Не спросит он, какого цвета твои глаза и кожа были. Он спросит, сколько людям света ты дал, когда они грустили. Не спросит он, где ты работал, какую должность занимал, а спросит, скольких ты заботой и нежностью своей объял. Ему не нужны ни богатства, ни наши горы за плечом, ведь он для нас готовит царство, в котором нет нужды ни в чем.